Когда работаешь с одним материалом, ты с годами приобретаешь вот эти навыки, ты знаешь, как он себя ведет, знаешь, что может быть. И это помогает. Для нас сырьем является полипропилен, полиэтилен, другие полимеры. А мы их покупаем у, вот в данном случае, у пластика Украины. Наша компания родилась не так давно, но это был 2004 год. До этого я вообще был военным человеком. Это все как бы дело случая. Тогда появились люди, которые предложили заняться новой темой, то есть э, тот же материал, который вот сейчас покупается на компании Пластик. Бассейнов с него еще не делал никто. То есть это была технология вот в той же Чехии, и мы попробовали ее вот завести и здесь этот продукт создать. И для этого пришлось поехать в Чехию, научиться там что-то посмотреть а потом организовать поставки всего этого дела и уже потихоньку потихоньку выходить на какие-то уровни выходить на какие-то объемы Первая цена потом долговечность его. идеальная поверхность легко мыть ухаживать вообще первые бассейны пришлось сделать ну как бы в подарок то есть как бы проэкспериментировать потому что ну, никто не хочет рисковать когда это все сделали мы сами себе получили чтобы как уверенность что да оно работает оно есть особенно когда после после первой зимовки. Потому что зима, она вскрывает все недостатки. Потому что наш человек, он более требовательный. В той же Чехии, в той же Польше люди закрывают глаза там, на многие там какие-то неровности, ну, такие небольшие. Нашему человеку надо, чтобы было все идеально. И вот это была самая основная проблема, потому что технология производства бассейнов из полипропиленов, она связана с температурной деформацией. Солнце меняет свою позицию, температура меняется. И, соответственно, пластик расширяется, сужается. И в конечном итоге он имеет определенные, ну, какие-то там волну небольшую. То есть это вполне допустимо, это не влияет на его, как бы, качество. Визуально его тяжело увидеть. Но наш человек, то, что не увидит, он может померить рулеткой. Поэтому вот приходилось это все как-то совершенствоваться, где-то ставить больше каких-то усилительных ребер, корректировать свою работу вот на температуру. Для того, чтобы сделать какой-то хороший продукт, то, естественно, его возможно сделать только с качественных материалов. По-другому не бывает. При всей простоте, как бы пластмасса и пластмасса, там есть куча разных э, ингредиентов, добавок, наличие которых заложил производитель их в материал или нет, можно проверить спустя какое-то время, не сразу. То есть на ощупь его нельзя проверить. И идти на такие риски, чтобы через полгода, год это все разрушилось, ну, это уже как бы это не бизнес. Что, собственно говоря, импонирует в компании пластик? А, то, что если мы нам сказали, дали информацию, что вот, такой-то или такой-то материал будет тогда-то, вот, э, как правило, так оно все и происходит. То есть мы можем планировать, мы можем обещать что-то дальше клиенту. Бассейны – это такая субгруппа, она специфическая, она сезонная. А в основном, конечно, из этого материала делается много в промышленном направлении все резервуары, различные емкости, какие-то там технические изделия, это все как бы производное полипропилена. То есть, если, допустим, тоже резервуар сделать с металла, как раньше это все делалось, это нужно очень постараться его обработать, это все стоит денег, металл ржавеет, стареет и так далее. То есть вот здесь главное преимущество пластика, что с водой он ведет себя ну, идеально. В этом году мы запустили производство жироуловителей. Экологическая тема по охране окружающей среды, потому что нельзя сбрасывать отходы с тех же ресторанов, с гостиниц непосредственно ну, в канализацию. То есть от них нужно забирать ну, жиры. Они, естественно, тоже делаются из пластика, потому что он хорошо вот, держит воду. То есть он не имеет старения, он, он легко моется. И Мы уже давно, лет 10, пытаемся достучаться на нашем рынке с биологической очисткой сточных вод. Это, ну грубо, говоря, автономная канализация, та, которая в Европе это норма. У нас это как бы можно обойтись без них, но человек должен понимать, что он со временем отравляет почву своего участка. Для каждого коттеджа нужен такой вот э, биологический реактор, где живут бактерии, где создается определенная среда. Это тот элемент, который необходим в каждом доме, как вода необходима, электричество. И куда сбрасываются все тят. Я всегда считал людей, которые работают, ну, занимаются бизнесом. И, кроме денег, это приносит еще и удовольствие. То есть, как бы, ну, это редкость. Но это бывает. Я как бы все время завидовал белой завистью этим людям. И это понимание пришло не сразу. По со временем привыкаешь и получаешь от этого тоже определенное удовольствие. Наблюдение жизненное вот приземляешься, когда самолетом в том же Борисполе или в Жулянах, и видишь, ну, когда самолет идет на снижение, кучу-кучу там наших домов загородных, да, и вот эти пятнышки бассейнов. да, вот, там голубое, там. А раньше, лет 10 назад, да, их было мало. Но с каждым годом все больше и больше и больше. И мы уже потихоньку догоняем цивилизованные страны. Ты понимаешь, что вот к тому, что вот этих пятен становится больше, ты имеешь какое-то небольшое вот к этому отношение. И вот по-своему это доставляет удовольствие.